Добрый день, ребята! Сегодня мы осмотрим карту э, About House. Это вот такая вот карта, вы можете увидеть. Э, сегодня мы найдем на ней полностью все нычки. Конечно, название, полное название карты будет в описании под видео. Пожалуйста, поставьте лайки и подпишитесь на канал. Ну что ж, мы начинаем. Так, заходим в дом. И первая нычка будет, наверное, что здесь. А, вот первая нычка. Здесь можно пройти полностью сквозь стену. Далее. Вторая нычка. Можно пройти под э, лестницей. Вот, это означает, что зомби уже вышли. Это ванная нычка. Это чтобы с ванной выйти на улицу. Ванной больше нету. Ну, а нет, есть вот за этой тумбой. Далее идем. Далее идем в комнату. В комнате, в комнате, в комнате. Ой, не... Вот, нычка. Можно пройти сквозь стену. Ну или о в ванную можно пройти. Если, конечно же, найдете нычек больше, чем я, то пишите об этом в комментариях. И я тогда возьму еще одно видео, где буду опять искать нычки. Вот еще. Ну это просто. О, Здесь нычка есть. Здесь проход. Идем в спальню. Здесь вот можно пройти. В спальне больше нету. Так, проход. Так, все. Это на первом этаже. Это все. Да, да, да. Ну что ж, поднимаемся на второй этаж. Э, вот как видите, здесь есть нычка, но мы в нее не можем попасть, так как она очень высоко. Э, нужно будет потом, я покажу, подняться на третий этаж и уже тогда попасть туда. Вот, здесь проход есть. Также можно э, выйти сюда и залезть на крышу. Дальше идем. Здесь окно, можно выпрыгнуть на лестницу. Потом это шкаф заходим сюда. Также вот дверь отсюда заходим. Также попадаем сюда. И можем спокойно выйти на улицу. Ну или бегать по арке. Дальше, что еще у нас здесь есть? На этой карте есть очень много, и, возможно, даже я не знаю, где они. На этой карте мы еще с друзьями будем играть прятки. Видео будет немножко позже. Так, где-то... Вот. И здесь есть еще одна нычка. Дальше. Идем сюда. Здесь есть туннель. Откуда мы можем полить крышу? Дальше можно опустить и выйти в подвал. Здесь опять же нычка. Еще один туннель. Э, ладно, это уже позже. Так. Возвращаемся. Под лестницей есть. Потом еще. Ой, еще, еще. Вот здесь есть. этой комнате а вот здесь но ну, я уже показывал также даются на руки э, нож э, э, обманывающая граната о здесь вот есть туннель такой себе вот отсюда мы выходим также можно отсюда же вылезти на крышу. Дальше. Можно также выпрыгнуть в окно и разбиться. Ну, это уже не важно. Можно пройти сюда. В шкафе можно спрятаться. Еще... Вот, здесь есть на ванную. И в ванну, если встать, мы проваливаемся. Ну и, конечно же, убегаем от нашего противника. Дальше. Что же дальше? Дальше вы помните, что я говорил, что есть... Здесь, опять же... А, это ванна. Э... Здесь очень легко запутаться. Серьезно. Очень легко. Столько комнат. Э, я говорил, что нычка, в которую нельзя запрыгнуть э, э, с, э, с лестницы. Э, конечно, не, нельзя из-за того, что там нужно э, вдвоем. А так, в нее можно залезть вот сюда. Она моя закрытость Вот, закрылась. Э, так, и можно властя звица. Э, так поднимемся. Поднимемся, поднимемся. Так, еще. По карнизу, конечно же, дома можно ходить. Вот откуда мы полили. Вот здесь можно пройти. Сюда можно спрятаться довольно неплохо. Также вот проход сюда. И если мы спрятаем вот так вот, можно пройтись по карнизу. Все, это я уже показал. Так. Что вот у нас насчет терроров? У нас зомби спаунятся здесь. Определенное время открываются двери. Также можно по идее залезть да, на крышу ну и прятаться еще можно здесь спрятаться дикой. а также а также есть еще один вход вот да еще один вход проходы да это все есть так поднимемся в наш туннель. Так, где он был? Где? Где? Э, секунду. А вот наш туннель. Опускаемся в подземелье. Так, здесь нычка. Я уже показывал. Проход в другую комнату. Здесь в шкафах можно спрятаться. Полностью во всех. время вышло. Ну ничего. Сейчас продолжим. Вот, как видите, есть смог, но ведь, но и нож. Так, ну что ж, идем опять же. Поднимаемся. Вот эта нычка, про которую я говорил, засекреченная, так идем вот так вот сюда сбиваем опускаем его. нычка переход шкафы ящики здесь можно просто тебя не будет видно потом еще шкафы ну дальше нельзя ну что здесь еще есть да, которой можно видеть на эту сторону но одна она одноместная и более ничего ну что ж на этом все Спасибо за то, что смотрите мой канал. Ставьте лайки, подписывайтесь. И на этом все. До свидания.